игровой. Откуда столько земли у дома? Вот так. Привет, Стив. Чем ты тут занимаешься? Разве не видишь? Навожу порядок. Ясно. У меня есть идея. Давай сходим в поход. Круто! Давайте собираться. Я возьму продукты. Хлеб, курицу и сосиски. Вперед к приключениям! Долго еще. Фу, устал. Уже темнеет. Ночевать будем здесь. Я расчищу поляну. Замечательно. Сейчас зажарим их. Стив, давай спички. Да, холодно. Нужно развести костер. Ой-ой-ой, я их забыл. Что же теперь делать? Не беда, я построю костер в мире Майнкрафт. Для того, чтобы сделать костер, мне понадобится блок редстоуна, поршень, штока для брони, факел, земля. Отлично, все это у меня есть. Так, теперь нужно вырыть яму. Вот так. В эту яму устанавливаем стоку для брони. Ага, костер готов. Смотри, какой классный получился. Надеюсь, мы сможем на нем пожарить сосиски. Вот это здорово! Усаживайтесь поудобнее, сосиски уже готовы. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Объедение. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Да, очень вкусно, Егор. Рад, что вам понравилось. А ты ходишь в поход со своими игрушками? Напиши мне об этом в комментариях. Ставь лайк и подписывайся на наш канал. Пока-пока!